Ергенді Николаевич, ви е, маєте ліжко N4 Масажерну Габест. Скільки вже часу ви ним користуєтесь вдома? Е, я приобрів місяць 4. От. Хочу сказати для всіх. Бажаю вам крепкого здоров'я. От. І якщо ви коли-небудь видели літаючого льва, то посмотрите на меня. Вот. Работа, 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 времени нету. Вот сейчас заскочил сказать вам всем, что приобретайте кровать. Это просто чудо. И какие у вас есть свои результаты с обладнанием много без массажером? Ну, проблемы были с поясницей и с шейными астрохондрозами, позвонками. Сейчас никаких проблем нет. Как это вам заважало? не мог не пошевелиться боли были uh -huh. вот не встать не сесть не присесть а после того как пошел на кровать оказалось что у меня еще защемление грудное было uh -huh. где-то месяц болели лопатки я не мог ничего дышать даже вот это где-то две недели я начал ходить каждый день по два раза утром и вечером и у меня начались проблемы с лопатками Полтора месяца я вот это не мог ни руки ничего поднять. Mm -hmm. А полностью... я косиликовались ликами? Ничем. -то... Ну, до, только вот до цього. Ничего, да. Вообще она до кровати не болела. Я не знал, mm -hmm. что у меня защемление грудного mm -hmm. этих было. Позвонков. Вот. Сейчас ни поясница, ни шея, ни груди ничего нет. Вот за четыре месяца каждый день, иногда в обед получалось на выходные. Рекомендую. А да, да. и потом зубынками. Ну, отлично. Какие температуры ставят она? 60. 60. 60. Да. Поезд с стимулятором, користуетесь? Вот. Но у меня отдельно все есть. Я типа, а, Пока вас... приборами я еще не разобрался. Uh -huh. Честно говоря, некогда было. Вот я сейчас хочу разобраться, как там что нужно подключать uh -huh. и какие еще другие режимы. Uh -huh. Так что всем рекомендую. Uh -huh. Ну, Будьте здоровы, крепкие, я уже молчу обо всех остальных нюансах, которые начали происходить со мной. Ну, то есть иногда голова болела, иногда давление. Да, вот. расскажи. Ну, и, честно говоря, мужские такие свои. Угу. Сейчас э, краще стало. Все лучше, да. Намного. Супер. лучше. Супер. Не хочу хвастаться, но литра полтора уже это. <свят> Без давления, голова не болит, и все свеженькие. Раніше Домашні была... користуються. <толкут> <tele> маму маму зараз хочу посадити. Дякую дякую вам за побажання. Вітаємо вас через придбанням ліжка Н4.